Всем доброе утро. Давайте мы сегодня нарисуем с вами море гуашью. Так, нам с вами понадобится гуашь синяя, голубая, желтая, охра, оранжевая, красная, ну, естественно, белая. Листочки я предварительно закрепила, чтобы нам было удобно рисовать. Понадобится также палитра или тарелочка. И тряпочку тоже не забудьте. Так, давайте мы с вами начнем с неба. Возьмем голубой. И чуть-чуть желтого. То есть у нас небо с вами закатное, теплое, поэтому мы добавляем теплых оттенков. Этим цветом начинаю покрывать верхнюю часть листа. Дальше добавляю больше желтого в этот же цвет. В этот цвет я добавлю оранжевого. Так, давайте мы с вами отметим линию нашего горизонта. Возьму коричневый, немножко желтого. И капельку красного. Такой получился темно-оранжевый. И отмечаю линию нашего горизонта. И уже начинаю формировать место для будущего солнышка полосочками.
Так, возьмем чистый желтый и им отметим место для нашего будущего солнышка полосочками. Такие же полосочки я могу добавить на наше море горизонтальными мазками. Намешаем с вами цвет белый, голубой плюс желтый. И этим цветом сделаем с вами облака. Возьмем снова желтый плюс белый и здесь пройдемся еще. Так, возьму кисточку потоньше. Возьму кисточку потоньше и этим же цветом отмечу на линии горизонта блики. На нашей воде мы должны отметить еще пятнышки от вот этого неба, как они отражаются. Возьму этот цвет и им отмечу такими полосочками. Могу чуть-чуть голубого добавить сюда. Этим цветом добавлю еще теневые участки. И они идут ближе к краю нашей картины. Ряд идет по воде. Теперь мы берем желтый цвет, которым мы делали с вами эти блики, и кое-где добавляем мелкими мазочками поверх теневых участков. Возьму кисточку потоньше. Острым кончиком делаю такие блики. Так, ну что ж. Теперь можно взять белый цвет, добавить в этот желтый, чтобы получился цвет такой светло-светло-желтый. И можем сформировать с вами
наше солнышко закатное. Давайте мы еще пройдемся возле линии горизонта. Возьмем красный, оранжевый и немножко коричневого. И добавим еще полосочки. Так, снизу мы тоже можем добавить только приглушенный. Возьмем этот же цвет, смешиваем его с желтым, который у нас был на палитре, желтый плюс белый. И этим цветом я еще добавлю рябь на воде. Я добавляю носочки полусухой кисточкой. Давайте проработаем с вами наше солнышко и потом нарисуем кораблик. Так, беру белый, вот этот желтый добавляю, который у нас был на палитре, и прохожусь прям сверху. Еще раз добавляю снизу. Чуть-чуть желтенького и добавлю ореолу вокруг нашего солнышка. И самым белым цветом еще раз пройдусь по нашему солнышку посерединке. Добавлю. Давайте мы еще затемним немножко линию горизонта. Возьмем красный плюс коричневый. Этим цветом пройдусь по линии горизонта. Кисточка у меня полусухая, я добавляю такими же мазочками. Горизонтальными мазочками добавляю этот цвет. Кисточка у меня сухая. Так, давайте мы с вами приступим к написанию нашего кораблика. Беру коричневый плюс синий и этим цветом начинаю намечать наш будущий кораблик. Сперва формирую лодочку. Потом наши паруса.
Так, давайте намешаем цвет наших парусов. Вот у меня здесь есть белый-желтый. Немножко к нему добавлю голубого. Можно прям капельку оранжевого. Белый, желтый, голубой, немножко оранжевый. Этим цветом покрою наши паруса. Так, давайте мы немножечко их приглушим. Добавлю сюда чуть больше коричневого. И пройдусь сверху. Так, немножко у нас подсохнет. И прорисуем детальки. Возьмем кисточку с тонким кончиком или просто тоненькую. И этим же цветом, чем мы рисовали наш кораблик, коричневый плюс синий, прорисуем мачту, какие-то прожилки на нашем парусе. В общем, прорисуем наши детали. Так, давайте мы добавим туда чуть-чуть охры. Этот же цвет. И им пройдемся по парусу. Если хотите, можно добавить еще пару птичек. Мы их тоже сделаем синий плюс коричневый. Можно добавить несколько летающих чаек. Теперь я добавлю еще кое-какие блики, чтобы наша работа была закончена.
Так, возьму оранжевый плюс белый. Этим цветом пройдусь ниже линии горизонта. Можно еще чуть-чуть добавить небольшую тень на воде от кораблика. Цветом, которым мы делали полосочки на нашем парусе, мы пройдемся чуть-чуть под лодочкой. Добавим немножко таких полосочек, небольшую тень. Прям хочется мне вот здесь на корабле сделать маленький флажочек. Ну, примерно так. Давайте мы добавим немножечко теневую часть нашим облакам. Тени будут у нас спереди, так как солнце освещает их сзади. Возьмем с вами синий плюс голубой, немножко коричневого. И чтобы этот цвет приглушить, добавила белого. И легкими мазочками здесь добавлю. Не очень много. Слегка. Нужно еще чуть приглушить белым и пройтись здесь. Здесь хочется сделать немножко плавный переход от вот этих голубых облаков уже к закатному небу. Добавлю оранжевого, вместе с охрой смешаю и добавлю здесь мазочки. Пусть только кое-где у нас проглядывает. Мне еще хочется добавить бликов на наши лодки. Давайте мы намешаем цвет, которым мы делали ореол вокруг солнышка. Берем белый и желтый. И можно прям капельку оранжевого. И пройдусь сбоку. Добавлю бликов на наши лодки.
И спереди у нас она темная, потому что солнце у нас сзади. Поэтому я немножко упала в свечу, как будто она сквозь наши паруса солнышко тут проглядывает. Могу чуть-чуть оранжевого добавить. И рядом с этим цветом, который мы делали, эти полосочки еще добавить из оранжевых оттенков. Так, ну наш рисунок с вами теперь полностью готов. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые уроки.